Добрый день, с вами Анна Позер, Хьюго. Что же это такое? В течение 5 дней мы будем с вами украшать мой дом, думать, печь, мастерить, что для этого нужно и где, в конце концов, находится этот стиль у нас в сердце или в домашних мелочах. Ну что ж, я приобрела вот такую книгу. Книга эта фон Марион Хельвек. Огромное количество картинок, множество советов, как же этот стиль инспирировать в свою квартиру, в свой дом. Дома должен гореть камин. О, это свечи. У них вот здесь такой выключатель. Они работают от батареек, загораются. Это настоящий воск. Как вы уже, наверное, слышали, Дания является образцовой страной по количеству счастливых и довольных жителей. Рейтинг счастья определяется не только заработными платами, бесплатным обучением и высоким уровнем медицинского обслуживания. Туда входит очень много критериев, по которым датчане, несмотря на северный климат, все-таки умудряются быть самыми счастливыми. Философия Хьюго, или, как его еще любят называть, праздник простых удовольствий, одна из самых лучших составляющих датского благополучия. Чем проще и доступнее радости и впечатления, тем ближе к Хьюго. Ужин с друзьями, чтение книги под уютным пледом, любимые вещи, наполненные нежными воспоминаниями, мягкий свет свечей, танцующие языки пламени в камине, детский смех и ощущение близости и спокойствия. Я приобрела себе удивительную пижаму. Она такая мягкая, Выбрала себе домашний гардероб. Домашний гардероб должен быть тоже такой уютный, тянущийся во все стороны, желательно оверсайз. Да. Это не Хьюго. И вот это тоже не оно. Вот оно. Правильные ткани. Такие уютные, такие теплые, такие приятные на ощупь. Моя дочь вчера восприняла эту идею на ура. Она высказала свое мнение, что для нее такое Хьюго. И было очень интересно. Хьюго для нее слушать веселую музыку и прыгать на батуте. Ну а мне доставляет удовольствие гладить свою собаку, разукрашивать мандалы. Такие радостные моменты и составляют счастье жизни. Хьюго в переводе означает благополучие. Семейное, индивидуальное – это уже не важно. Главное, чтобы было хорошо и можно было оставаться самим собой. Всем привет! С вами снова я. Сегодня среда, и я поеду в магазин Икеа, чтобы приобрести несколько удивительных вещей, чтобы стиль Хьюго все-таки был полноценным в нашем доме. Несмотря на то, что мы уже много с вами проделали, все-таки мне не хватает несколько декораций. Лампочки, картины на стены, может быть какие-то пледы, подушечки. Я поеду с вот таким стаканом, Coffee to Go. Здесь написано «Удели себе время для вещей, которые делают тебя счастливым». Вот это основополагающее нашего предстоящего стиля жизни. И, в общем-то, я в нем живу уже 3 дня. Я надеюсь, вы со мной. Я для удовольствия себе заварю чай с шоколадом, корицей и имбирем. И в дорогу. В изобилии у меня кружится голова. Друзья, я сегодня получила огромное удовольствие, бродя по закоулкам Икеи и покупая все эти чудесные мелочи. Себя порадовать банановым мороженым. Сейчас мы его с вами приготовим. Возьмем банан, порежем его и положим в морозилку. Ну а мы тем временем сделаем из подобранных мною в лесу палочек подсвечник. Нам понадобятся сухие обломки деревьев или кора, горячий клей и немного времени. Склеиваем между собой деревянные детали в произвольной очередности и, в общем-то, все готово.
А это наша библиотека. Здесь мы любим проводить время за книгой или когда хочется послушать музыку. Как вы видите, она стилизована в черно-серо-белых тонах, цвета, которые нам как раз рекомендует автор книги. Но ей не хватает жизни, комфорта, гармонии. В Икее я докупила несколько вещей, которые должны придать комнате уют и теплую атмосферу. Кстати, еще одна деталь. Чем больше в доме вещей, сделанных из натуральных материалов и своими руками, тем уютнее в нем будет. Поэтому посмотрим, что же я приобрела. В этот плед я моментально влюбилась. Он из шерсти, но не колючий, а очень даже мягкий. Затем подойдут наволочки, тоже из натурального материала, теплая овечья шкура и подходящий легкий половик. Но далее идут свечи и картина. Хюге подразумевает пространство, где отражается состояние вашей души. Это должно быть место, где хотелось бы проводить много времени, где можно помечтать и уединиться. Нравится? Очень, вправду, так уютно. Буквально через 20 минут мы достали наши бананы, добавляем голубику, кокосовое молоко 22% жирности. Все смешиваем в блендере. Еще один замечательный совет от автора книги Марион Хельвек. Если вы привыкли пить чай после обеда или, допустим, сидите в библиотеке и вам не хочется спускаться вниз или идти на кухню, тогда приготовьте себе заранее определенное место, где у вас всегда будет под рукой чашка горячего чая. С вами снова я, Анна Позер, и сегодня уже 4-й день нашего эксперимента. Я полностью влилась в этот стиль, мне ужасно хорошо, я чувствую себя великолепно, мне тепло, уютно. Мы проводим очень много времени с семьей, занимаемся любимым хобби, и я вас уверяю, друзья, что хюге не будет полным, если на вашем столе не будет дымиться свежая сладкая выпечка. Сладости – это как раз то, что дарит нам ощущение радости, особенно когда у вас на столе вот такие замечательные булочки с корицей. Рецепт я оставлю внизу под видео. Сначала мы смешали теплое молоко с растопленным маслом, затем добавили муку, попытались замесить тесто. Долго вымешивали его на столе, затем разделили на 3 части, посыпали корицей с сахаром, свернули небольшие рогалики и смазали все это яйцом. Потом поставили в духовку буквально на 5-8 минут, и вот тебе, пожалуйста, наши schwedische Zimtschnecken. Kanelbulla. Ну что ж, друзья, сегодня уже 5-й день, это последний день нашего эксперимента. Я думаю, что все-таки продолжу его и дальше, потому что мне очень понравилось это приятное, мягкое ощущение. Первую половину дня я провела в спортзале, пытаясь избавиться от вчерашних булочек. Затем мы пошли гулять в парк. Ну, а вечером позвали в гости наших близких друзей. К сожалению, у нас уже давно не было возможности встретиться, и хюге – прекрасный повод для этого. Так легко и приятно проявлять свои эмоции, делать глупости и быть расслабленными в кругу настоящих друзей.
Все решили заказать пиццу, но я обошлась поджаренным тофу и салатом. А затем мы играли и весело проводили время и пили вино, пока не заметили, как уже перевалило за полночь. Du hast ja nicht aufgepasst, ja? Warum sagst du mir das nicht? От всего сердца я хочу поблагодарить свою дочь Софию, которая постоянно была рядом, как незаменимый партнер, как друг, как сообщник. Она меня снимала, фотографировала, постоянно искала какие-то подходящие ракурсы. Ну, в общем, всем, кто принимал участие в этом проекте, кто мне советовал, критиковал, направлял, всем огромное спасибо.